Добрый день, уважаемые зрители! Тему для сегодняшнего видео мне подсказала одна моя знакомая. Она была на моем мастер-классе по Таро Казановы на Одесском фестивале Символ Фест летом 2016 года. И потом она меня нашла на Фейсбуке. Вот как-то мы так добавились друг к другу в друзья. И не так давно она написала мне э Следующий вопрос. Что делать, если из колоды пропала карта? Вот что делать, если вы потеряли какую-то карту в колоде? В ее случае из колоды, с которой она работает уже много лет, пропала башня. И вот что я ей ответила. Дело в том, что по иронии судьбы у меня была точно такая же ситуация. Из моей самой-самой первой колоды, вот она, второго Уэйта, посмотрите, какая она толстая. Из вот этой колоды пропала именно башня. Я выбрасывала э, коробочку от колоды, и, видимо, просто одна карта осталась в коробке. И я ее выбросила вместе с этой картой. И это оказалась башня. Ой. Ну, в общем, вы видите, что Картончик такой плотный, то есть этой колоде около 10 лет, поэтому тогда выбор колод был не таким большим, как сейчас, и качество было не таким. Но тем не менее, это хорошая рабочая колода у меня была, и вот пропала башня. Меня это, кстати, тогда совершенно не смутило. Я нашла очень простой выход. Поскольку колода сделана из ну, практически обыкновенного картона, только лицевая сторона более гладкая, чем у обыкновенного картона. Я просто-напросто взяла кусок картона. Опять-таки, по странному стечению обстоятельств, по гладкости лицевой части он практически не отличается от э, картона в этой колоде. И я просто сделала себе карту. Вот и все, дополнительную. Вот так вот криво нарисовала эту башню. Ну так условно, конечно. Вот, но рубашку я, конечно, не нарисую такую, как здесь, но тем не менее я сделала эту карту, вложила ее в колоду, и поскольку я э, работаю с колодой и тасую, э, тасую карты и тяну карту из середины, то я абсолютно спокойно могу вытянуть любую карту, в том числе и э, ту же башню. Ну вот сейчас я ее не вытянула, но тем не менее я могу это сделать. Вот, то есть я продолжала работать вот с такой колодой и никаких, скажем так, ну, особенностей в изменении, ну, в смысле, каких-то изменений в работе я не заметила. Какие варианты могут быть у вас? То есть я эту колоду использовала какое-то время в работе, а потом я ее отложила. И она у меня лежит как память о моей самой первой колоде. Почему я ее отложила? Потому что у меня появился интерес к другим колодам, и сейчас в моей коллекции где-то около 150 колод, вы понимаете, что э, это просто у меня осталось вот как память. Но вопрос-то остается актуальным, что же делать, если в вашей любимой колоде пропала карта, или мало ли она, порвали там ее, или еще что-то, ну мало ли что может случиться. Есть следующие варианты. Обычно в колоде которую вы покупаете, идет одна-две рекламные карты. То есть когда м, карты нарезаются, вот, да, вот идут листы в типографии, и из них нарезаются карты, то карт получается не 78, а 80, потому что на листе получается именно 80 карт. И всегда в колоде идет рекламная карта, или две, обычно две. Но обычно на одной идет реклама издательства, а на второй идет, вот, допустим, у меня Таро священных мест, на второй карте Идет э, изображение небольшое какого-либо аркана, чаще всего старшего. Вот второе священных мест это пустая карта с колесом фортуны. Я такие карты использую в работе. У меня есть об этом отдельное видео. Э, я их толкую как э, тот же старший аркан, только с каким-то еще, вот, скажем так, нежданчиком, с какой-то неожиданностью. Но чаще позитивный, чем негативный. Хотя есть и варианты с негативными. Э ну, такими последствиями, но, э, что я хочу сказать, вы можете вот такую рекламную карту со старшим арканом, или если у вас сохранилась просто рекламка, где нет изображения, а есть только какой-то текст, например, вот как здесь, вот, это э, Таро Серебряного Колдовства, или э, Серебряное Колдовское Таро, вот здесь у меня просто, видите, это просто рекламная карта, да, вы можете такую рекламную карту подписать тем арканом, который у вас пропал. Вот и все. И он у вас будет работать как пропавшая карта. Если вы потеряли башню, напишите, что это башня. И будет у вас эта карта работать как башня. Если у вас осталась только такая карта, используйте такую карту. Просто напишите, что это будет вот такой-то аркан. То есть вы его обозначаете, и он у вас работает. И кроме того, если вы потеряли какую-то такую негативную карту, то расстраиваться совершенно не стоит. Знакомая, которая задала мне вопрос, очень переживала, что это какой-то страшный знак, и с ней что-то случится. Уверяю вас, я потеряла свою башню второго уэйта около 10 лет назад. Вот. И кроме того, что я купила очень много колод, ничего не произошло. Вот. И кроме того, я еще и стала тарологом, стала писать книги и э, создала вначале э, группа, группу э, учебную сайт, потом другой сайт, страницы в социальных сетях и так далее. То есть ничего плохого, если вы потеряете какой-то негативный аркан. Конечно, если вы потеряли карту, которую вы считаете для себя э, очень значимой и позитивной, допустим, если вы потеряли там солнце или императрицу, допустим, да? Вот, то э, вам стоит просто взять колоду, эту или какую-то другую, и просто задать вопрос, то есть к чему эта пропажа. Ну и вытяните себе карту, и просто вы получите ответ на вопрос. К чему эта пропажа, к каким событиям, допустим, в вашей жизни она приведет, и приведет ли вообще. Вот, то есть, ну вот таким образом. У меня еще были пропажи интересные. У меня как-то пропало несколько карт из Таро Гномов, но потом я их нашла. А вот э, Таро Магия наслаждений у меня была самодельная, мне подарили. Просто отпечатана в типографии. Еще когда у нас ее даже не издавали, она только-только вышла, поэтому мне подруга напечатала и прислала в подарок. И вот из этой колоды у меня карты, несколько карт, штук 6, пропали самым загадочным образом, и я их так и не нашла. Но, конечно, минус 6 карт, я с такой колодой не работаю, она у меня просто лежит как коллекционная. А себе я купила уже полноценную колоду Лос Карабео, Таро Магия Наслаждений. Вот. И, собственно, как бы... Ну, я не могу сказать, что я с ней много работаю, но, тем не менее, я ее пробовала в работе, я ее разбирала, так что, ну, колода как колода. Вот. Да, есть еще один вариант. Вы можете просто отложить свою колоду опять-таки на полочку и купить новую. Да, вот купить, допустим, новое Таро Уэйта. Моя знакомая сказала, я свою вот эту колоду сожгу. Но я бы не стала таких радикальных мер принимать, что-то сжигать там. Зачем? Хотя, в принципе, это, конечно, дело вкуса. Если вы считаете, что вам это что-то нужно сжечь, то, пожалуйста, сжигайте, если вам так комфортно. Но я бы ничего не сжигала. Я просто ее держу как память и как коллекционный вариант вот и все есть еще один вариант вы можете попробовать работать с колодой без пропавшего аркана и э, я думаю что ничего особо страшного не случится то есть допустим если у вас пропала башня то ее с успехом в определенных конечно раскладах и в определенных позициях может заменить пятерка мечей десятка мечей вот так что ну смотрите сами вариантов решения проблемы много я их озвучила, а ваше право выбрать тот вариант, который вам э, наиболее ну, приемлем, что ли. Вот. А, конечно, лучше всего, если вы ничего терять не будете, пусть все ваши колоды будут в целости и сохранности. но вот, на всякий случай я решила записать такое видео, если вдруг у кого-то возникнет такая ситуация. Спасибо за внимание.